Добрый вечер, уважаемые коллеги. Как меня слышно, как меня видно? Напишите, пожалуйста, в чате. Хорошо. Сейчас сделаю погромче. Сейчас лучше слышно? Звука нет. Так, что делать? Так, звука нет. Сейчас слышно? Да. Спасибо. Добрый вечер, уважаемые коллеги. Сегодня на встрече с вами я, Надежда Храпатая. Я сейчас нахожусь в открытом звании старшего директора. Расскажу вам о своей истории успеха в нашей компании. После выхода на пенсию у меня случилась жуткая депрессия от того, что уже вроде бы как нечего и делать, а энергии очень много, достаточно. Я вообще очень энергичный человек. И я заболела, простудилась, у меня была жуткая депрессия, мне ничего не хотелось абсолютно. И как-то говорю мужу, что ты знаешь, я, наверное, до Нового года не доживу, потому что сопротивляемости организма совершенно никакой не было. Он говорит, ну что ты, разве так можно? И вот однажды вечером, в декабре, у меня зазвонил телефон. Я взяла трубку, и приятный мужской голос мне сказал: «Добрый вечер, Надежда. Меня зовут Николай. У меня для вас есть сюрприз. Пожалуйста, приходите к нам на офис. Мы вам вручим подарок». Я говорю, как? Какой подарок? О чем вы говорите? Говорит, да, пожалуйста, приходите. Назвали мне адрес. Я говорю, ну хорошо, мне интересно, я приду. Отключила телефон, шел какой-то фильм по телевизору, и я об этом звонке совершенно забыла. Но телефон зазвонил снова, и тот же мужской голос сказал: «Надежда, добрый вечер». Я говорю, Коля, это вы? Да. Я говорю, вы мне уже звонили, Коля. Ну вы придете? Я говорю, ну вот теперь я точно приду, потому что мне совершенно интересно, что же за такие подарки кто-то еще может дарить, и тем более по телефону. И я пришла на следующий день по тому адресу, который мне был сказан. Это оказалась компания Oriflame. Я была очень удивлена тому, что где же они все-таки взяли мой номер телефона. Мне предложили составить список знакомых, я составила. Потом я смекнула, что да, вот там кто-то из моих знакомых тоже приходил и оставил мой номер телефона. Я написала список, благо у меня он был большой, так как я работала секретарем сельского совета, и знакомых было очень-очень много. Мне подарили подарок, я купила каталог, регистрация тогда стоила в компанию 29 гривен, так как Крым был в составе Украины, мы были в гривневой зоне. Я заказала себе какие-то товар, я уже не помню что. Мне понравилась скидка, я иногда как себе что-то заказывала. А потом меня пригласили на встречу с директором, и она мне сказала: Надежда, а хотели бы вы приглашать людей в компанию, начать строить свой бизнес? Или что вы, чтобы я бегала с каталогами, продавала продукцию? Да никогда в жизни. Нет, это не мое. Ну, прошло некоторое время, я так смекнула, думаю, а почему бы и нет? И решила пойти по своим старым знакомым, благо их у меня в Белогорском районе очень много, по роду своей службы мне приходилось сталкиваться со всеми организациями, которые есть на территории района. Первым делом я пришла в райсовет, переступила порог и тихонечко положила каталог. Говорю, девочки, посмотрите, пожалуйста,
Может, что-то вам понравится. Управляющий делами Сантановского говорит: Надежда Владимировна, вы что, продаете? Вы ходите с каталогами? Вы знаете, у меня внутри все сжалось. Не так-то было туда идти как-то не по себе. Я говорю: нет. Говорю: разве я вам что-то предложила купить? Нет. Я вам предложила посмотреть, а ваше право купить или не купить, выбор за вами. И ушла. Так я ходила к ним раза 3 или 4. Забирала, приносила и забирала каталог. Но прошло время, и лед тронулся. Они стали заказывать. Вот этот первый мой успех мне как-то воодушевил. И директор мой увидел, что я глаза блестят, и решил поговорить со мной по поводу построения бизнеса. Ну, я подумала, ну почему бы не попробовать? И начала приглашать людей точно так же, как пригласили меня. Так продолжалось в компании 2,5 года. Я была в этой компании, выросла до 15% уровня. Ездила на конференции и однажды даже была на банкете директоров в Киеве. Но в 2012 году я по интернету познакомилась с Олесей, которая наш сейчас золотой директор из Узбекистана. Она мне предложила компанию Faberlic. Я говорю: нет, Олеся, как? Я же уже вроде бы как строю бизнес в Oriflame. Я говорю: нет, нет. Мы просто остались друзьями, переписываемся иногда. И она мне предложила, говорит: а вы зайдите на офис к Руслану? Я говорю: хорошо, мне это не трудно. Я приехала на офис к Руслану, мы с ним встретились, поговорили. Вы знаете, сама атмосфера, обстановка, которая была вот в этом офисе, такая дружественная, теплая и доброжелательная, меня просто покорила. Мне захотелось чаще бывать на этом офисе. Но разговор о том, чтобы прийти в Фаберлик, никто не начинал. Я просто приходила, общалась с Русланом, с девочками, листала иногда каталог, пробовала, тестировала какую-то продукцию. Так продолжалось целый год. И вот именно после этого банкета директоров, который я делала в компании Oriflame, у меня как бы что-то сдвинулось в моем сознании, и я стала как-то приглядываться и прислушиваться к отношениям, которые царили на офисе в Oriflame. Мне не нравилось их взаимоотношения, какие-то, все приходили просто потусить, никто никому не был интересен. То есть мне было уже с чем сравнивать взаимоотношения там и здесь. И в сентябре 2013 года я пришла к Руслану и сказала: Руслан, я прихожу к вам. Берете меня? Он говорит: да, конечно, с удовольствием. Вот так я попала в компанию Faberlic. В общем-то, с нуля начала здесь строить свой бизнес. Так как я жила в Белогорском районе, Руслан говорит: может быть, мы попытаемся открыть офис АП в Белогорске? Я говорю: конечно, давайте попробуем. Тем более, что у меня очень много знакомых, и помещение, может быть, как-то где-то найду. Я начала искать помещение, в конечном итоге мы его нашли и начали работать. Руслан приезжал каждую неделю, потому что Белогорск, там не было ни одного консультанта в Белогорском районе. Начали с ним работать, раздавать каталоги, листовки. Каждую неделю он приезжал, проводил презентации. Вот так постепенно начала расти команда и начал расти товарооборот на нашем агентском пункте. Люди узнали о нас и уже сами приходили и спрашивали продукцию, интересовались. И так построилась моя структура. Кроме того, я работала с Олесей через интернет. Она научила меня работать в интернете, помогала мне активно. И так продолжалось целый год. Ну, вы знаете известные события. Я дошла до уровня уже 9%, но известные события в 2014 году немножко притормозили мой бизнес. У меня была тоже опять случилась депрессия, и я совершенно перестала работать. Скатилась до 6%. Да, как ни печально, но вот такое было в моей истории успеха. Но в сентябре приехала Олеся, и вы знаете, когда я ее увидела, мы только общались по интернету, я сказала: говорю: Руслан, это просто дюймовочка какая-то. Вот эта маленькая девочка, такая приятная в общении,
Она мне очень понравилась. И вы знаете, в ней тоже было столько добра, души, что просто хотелось работать. И вот этот толчок, мотивация, приезд Олеси дал мне рост. И я в каждом каталоге начала закрывать новый уровень. С 6, 9, 12, 15, 19. И в 15 каталоге я открыла уровень директора. Вы знаете, даже мои родные не верили, что у меня когда-то что-то получится. У меня даже в начале моего роста у меня не было денег на оплату даже заказов. Ну, вот была же пенсия не очень большая, и я просила у сына. И он говорит: мама, ну когда же будет на? Я говорю: сынок, наступит то время, когда я тебе скажу: сынок, на. Мой муж в то время еще работал, и он вставал на работу рано утром, 5:30, а я сидела всю ночь в интернете и работала. Я строила свою структуру в интернете. И он сказал: ты что, уже встала? Я говорю: нет, я еще даже не ложилась. Он говорит: ты сошла с ума. Я говорю: не знаю, но мне хочется работать, я хочу доказать в первую очередь себе, что я могу, что я просто не могу сидеть на диване, что пенсионеры тоже люди, и они все могут, потому что мы в душе мы все еще молоды. Вот так я стала директором. И весной я подтвердила свой уровень, закрыла звание директора, и теперь вот помогаю своим девочкам строить свою структуру. В этом году Олеся снова приехала к нам в Крым, и, надеюсь, с ее приездом у нас рост в нашей структуре очень пойдет вверх. Моя структура сейчас развивается в 6 странах СНГ. Это Белоруссия, это Россия, это Украина, это Грузия, это Латвия, ну и, конечно, Россия. Я открыла, теперь у меня офис Белогорский, Руслан сказал: станешь директором, я переоформлю его на тебя. Это произошло. Сейчас Белогорский офис Руслан переоформил на меня. Кроме того, я открыла еще 2 офиса. Один в Гвардейском для Зинуры Эмиросмановой, а второй я открыла в Феодосии для Натальи Рак. А сейчас Зинура стала директором, и я этот офис переоформила на Зинуру. И вот Наталья Николаевна Рак, она тоже сейчас уже на 15% уровень подбирается, и мы тоже переоформим этот офис для нее. В этом году была ассамблея в Сочи, и мне посчастливилось туда попасть. Как директор в закрытом звании я поднималась на сцену и получила чек, премию, первый чек в этой компании на 55 тысяч рублей. Вы знаете, вот это чувство подъема на сцене, и там, когда ты стоишь и смотришь в этот зал, это непередаваемое чувство, от которого замирает душа, и хочется вот просто сделать что-то такое, что обнять необъятное. Это очень приятное ощущение. Я очень всем вам желаю его тоже испытать. И теперь у нас было после ассамблеи на следующий день обучающее мероприятие, которое проводил Руслан Китумер и наш бриллиантовый директор Эркин Рыбачаев. И вот он на этом мероприятии сказал: кто сейчас находится на каком-то уровне, обещайте мне, что на следующий год вы увеличите свой уровень, на следующую ступеньку подниметесь. Все подняли руки, говорят: ага, вот теперь, а камера это все засняла. Теперь, если кто-то из вас не поднимет уровень чуть выше, то заплатит мне $100. Поэтому я планирую на следующий год стать золотым директором, потому что $100 это жалко. Это вот надо расти. И вот эта вот боковая мотивация, она очень хорошо стимулирует рост. У меня очень отличная команда, которую я очень люблю и стараюсь всячески поощрять своих девочек за достижение ими определенных уровней. Очень благодарна девочкам, моим наставникам. Руслан вообще трудоголик.
За 3 года он просто всколыхнул Крым и с нуля стал бриллиантовым директором. Так что, девчата, все реально. Нужно только работать. Руслан за эти 3 года вырастил 16 директоров. 6 в первой линии, а остальные в глубине. И это тоже его заслуга, что столько директоров в Крыму появилось с приездом Руслана в Крым. Так что, девочки, нам есть с кого брать пример и на кого равняться. Вот, вот такая моя история успеха. В моей структуре более 500 человек. Какие еще есть вопросы? С девочками я общаюсь. Желательно, конечно, при регистрации брать электронную почту и скайп. Очень удобно общаться по электронной почте, особенно с теми девочками, которые находятся за пределами России. Белоруссия очень сложно, поэтому я им всем отправляю информацию или через личный кабинет, или через каждому персонально на почту. Стараюсь сейчас сразу всех новичков взять под свое крыло. Выписываю ежедневно новых новичков, прозваниваю им, спрашиваю, предлагаю помощь, отвечаю на их вопросы. Вот. Так что будем расти дальше. У нас очень хорошие наставники, Олеся, Руслан, Иркин. Так что, девчатка, нам очень повезло. Вы знаете, когда мы были на этой ассамблее, и вот наши наставники были с нами, мы ловили взгляды, завистливые взгляды других людей, потому что таких наставников нет просто ни у кого. И все очень хотели с ними сфотографироваться. И мы просто говорили: Руслан, ну когда же мы с вами сфотографируемся с нашими чеками? Вот так вот, девчонки. Гордитесь, что вы работаете, попали именно в структуру Руслана и Иркина. Да. Наставники очень хорошие. Так что я думаю, что на следующую ассамблею поедет уже не 20 с лишним человек, а мы, наверное, чартерный рейс закажем. Потому что за год мы еще поднимемся. Да, девочки? Как вы считаете? Поедем большой командой, самолетом закажем, а у нас чартерный рейс компания для нас специально сделает. Конечно, я тоже так думаю, что у нас будет намного больше. А знаете, как вот эти мероприятия, они очень сближают людей. Чувство локтя какой-то или вот просто дружеская такая атмосфера во всем. И вы знаете, очень много людей после этой ассамблеи пришли, добавились ко мне друзья из Армении, Узбекистана, Дагестана. Мне очень было приятно, когда вот, оказывается, даже с одной девочкой, ну как же девочкой, такой же, как и я, мы сидели рядом и пили кофе, но не видели друг друга. А здесь в интернете она мне написала: Надежда, увидела мою фотографию школьную, оказывается, что мы с ней учились в параллельных классах в одной и той же школе в городе Кемерово. И у нас есть общие друзья, а мы случайно с ней встретились, сидели рядом на этой ассамблее в Сочи. Представляете, такое тоже бывает. Вот так вот. Так что нужно посещать мероприятия, девчонки, пожалуйста, приезжайте, приходите на те мероприятия, которые проводит ваш вышестоящий наставник, директор. Потому что на этом мероприятиях, обучающих мероприятиях, вы получаете дополнительный стимул к работе, вы получаете мотивацию, и хочется работать и работать. Особенно в такие большие мероприятия. Так что вот такие вот у меня дела, успехи. Может быть, у кого-то есть вопросы? Задавайте, с удовольствием отвечу. Сколько сейчас часов у меня уходит? Вы знаете, офисная работа отнимает очень много времени, но я стараюсь вечером, придя уже с работы, накормив семью, я стараюсь как-то еще немножко поработать в интернете. И если не в интернете, то по телефону общаюсь со своими девчонками,
Весь день уходит на работу, 8 часов я только сплю, а все остальное посвящено работе. В самом начале я работала сутками, девчонки. Я вам говорю, что муж встает на работу пол-шестого, а я еще не ложилась. Я работала, работала и работала. Целый год я работала. Ну, эта работа дала результат. Спасибо. Мне уже 61 год. Это благодаря нашей продукции, девочки. Продукция у нас просто замечательная. А сейчас еще будет новинка 60+. Вообще будем все молодо выглядеть. Еще вопросы есть? Пишите, буду рада ответить. Как относилась к отказам сотрудничать? Очень позитивно относилась. Даже сейчас своим девочкам говорю, не бойтесь отказов. Они отказали не вам, они отказали себе. Вы им предложили возможность улучшить свою жизнь. Они этого не поняли. Вот и все. Относитесь к всему всегда с позитивом. Не нужно никакого негатива. Так что только... Они отказали не вам, они отказывают себе. Мы предлагаем. Мы не просящая сторона, мы дающая. Всегда говорю, девочки, всегда будьте на позитиве, всегда улыбайтесь. Если вы будете угрюмы, молоко вскиснет. Кто к вам подойдет и кто захочет с вами сотрудничать. Всегда нужно быть в позитиве. Как я говорю от розничной продукции, говорит, вот дорого. Я говорю, хорошо, давайте сделаем так. В магазине вы литр шампуня купили, скажем, ну, за 70 рублей, там, когда были еще гривны, за 100 рублей, да? Что в этот шампунь, прежде чем дойти до прилавка, он прошел 3 или 4 посредника. И каждый посредник накрутил свое масло на кусок хлеба. И что получилось на выходе? Сколько стоит этот шампунь? 10 рублей. Что можно положить на 10 рублей в этот шампунь? А потом вы говорите, ой, у меня волосы выпали, ой, у меня голова чешется, ой, у меня зуб, ой, у меня перхоть. А наша продукция идет напрямую от производителя, то есть минимум накруток. Пусть она дороже, но она получается качественнее. Ну, у нас есть на офисе тестовый отдел. Люди приходят, и я им демонстрирую нашу продукцию, наши качества. У меня есть пробники бытовой химии, и я всегда их дарю своим людям, которые приходят, и говорю, попробуйте, пожалуйста, покажите ваши соседки. Вот все новички, которые мне приходят, кому-то пробник, кому-то туалетную водичку, вот, пробнички туалетной водички. Но в основном очень хорошо работают эти пробники бытовой химии, особенно для духовых и плит. Не бойтесь первой начинать речь, потому что от того, что вы будете бояться, человек будет чувствовать, что вы его боитесь, и не вы будете, как говорится, первой скрипкой. Вот вы хотите на промостойку. У меня Наталья Николаевна говорит, Надежда, я стесняюсь ходить на промостойку. Почему? Ну, говорю, хорошо, я приеду, пошли с ней вместе. Я говорю, Наташа, не бойся. Мы не просящая сторона, мы дающая сторона. Всегда быть на позитиве. И всегда добрый день, пожалуйста, возьмите каталожек, посмотрите, пожалуйста. И листовочки точно так, всегда с улыбкой раздаем, всегда на позитиве. Поэтому люди от нас не шарахаются. С удовольствием берут наши листовочки, раздавалочки. Как я приглашаю в бизнес? Сейчас я работаю, объявления расклеиваю, раздаю, когда я иду по Белогорску, например, куда-нибудь, мне нужно из офиса выйти, я никогда не иду с пустыми руками. У меня всегда есть флеерочки,
листовочки, раздавалочки. Я всегда иду и раздаю людям. Просто так не хожу. И люди потом ко мне приходят на офис и спрашивают, а можно посмотреть? Я говорю, да, конечно, пожалуйста. И так я приглашаю бизнес. Говорю, когда кто-то приходит, спрашиваю, а вам знакома наша продукция? А хотели бы вы попробовать? Человек говорит, да, хочу, пожалуйста. Провожу ему презентацию нашей продукции. И в конечном итоге человек оставляет свои данные регистрационные и так регистрирую людей. Бизнес, ну, проводим презентации, смотря, что человека интересует. Если его интересует просто продукция, я ему рассказываю о продукции. Если его интересуют возможности, рассказываю о возможностях. Вы боялись сначала? Ну да, конечно, очень боялась. Но дело в том, что в Фаберлик я пришла уже готовым специалистом в этой отрасли, потому что у меня был опыт работы в компании Oriflame. Там выходили на промостойки. Начинать было всегда тяжело. Я думала, ну почему мой директор не боится? А я говорю, Наташа, сейчас поняла, потому что ему за это платят деньги. Людям, которым я раздаю листовки, неинтересно, как я их зарабатываю. А я зарабатываю, и раздавая листовки, приглашая. Мне за это компания платит деньги. Бояться не нужно ничего. Вас же никто не упустит. Ну и подумаешь, нет, не хочу, не взяли листовку. Ну и что? Придет следующий человек. Вы ему дадите эту листовочку. Ну, у нас же не только косметика. У нас и есть же очень большой ассортимент. Детская одежда наша, ой-ой-ой, как славится. А вы знаете, даже наше нижнее белье продается в Симферополе в магазине. Сегодня пришел человек и говорит, вы знаете, я видел ваше белье, продается в магазине. Я говорю, ну, по всей видимости, кто-то этим занимается. Оно очень хорошо раскупается. У нас даже вот бывает недостаток, нет на складе, потому что белье качественное, одежда качественная, и люди с удовольствием ее покупают. А как рассказывать о возможностях? Ну, приходит человек, я ему говорю, скажите, пожалуйста, вы знакомы с нашей продукцией? Он говорит, нет. Хорошо. А хотели бы попробовать? Да. Новичку я рассказываю о возможностях так. У нас есть три возможности. Первая возможность – быть просто покупателем, потребителем продукции, покупать, когда вы хотите и что вы хотите, но минимальный заказ 750 рублей цены консультанта. Заказывать вы можете, когда только вам что-то будет нужно. Ну, у вас наверняка есть друзья, знакомые, которым вам тоже захочется предложить каталог, и они тоже хотят попробовать нашу продукцию. Покажите им каталог. Вот это есть и вторая возможность. То есть разница цены каталога и вашей скидка, и есть ваш моментальный заработок. Но у вас наверняка есть друзья, близкие, родные, которым вам неудобно продать по цене каталога. Но так как этика компании нам не разрешает продавать продукцию ниже, чем цена каталога. Поэтому пригласите приятных вам людей в нашу компанию. Вы от этого ничего не потеряете абсолютно. Вы приобретете партнера. Потому что у ваших родственников, друзей, близких и знакомых есть свои друзья, которых вы не знаете, до которых не дойдете, а ваши друзья покажут им тоже каталог, и так начнет расти ваша компания. Вот с этого начинается ваш бизнес. То есть, приглашая людей в компанию, создавая товарооборот, компания вас вознаграждает от 3 до 23%. Вот так вот я немножко рассказываю. А когда человек заинтересуется, я ему более подробно рассказываю уже на презентации на офисе. Наши возможности рассказывают, что если вы организуете товарооборот, у вас появится структура, у вас появится команда, вам будет легче то, что вы покупаете для себя, вам будет намного проще купить, оно для вас будет совершенно дешевле, а даже, может быть, и бесплатно. Рассказываю, какие у нас есть маркетинг-план. Ну, это маркетинг-план я рассказываю уже тем людям, которые именно хотят строить бизнес. И еще, женщины больше любят слушать о продукции, а мужчины больше любят слушать о бизнесе, потому что им это ближе. Поэтому, когда вы говорите женщине о продукции, она больше слушает, потому что
больше потребляют, больше женщины ходят по магазинам покупать продукцию, а мужчины интересует бизнес, именно деньги. Так что аудитории тоже нужно смотреть, кто у вас на презентации и рассказывать или о бизнесе, или о продукции. Еще есть, девочки, вопросы? Пишите. Нет больше вопросов? Ну, скажите, пожалуйста, вам что-то в моей речи какую-то дало вам информацию, которая вам пригодится в вашей работе? Как-то заинтересовала вас моя история, вы хотели бы ее тоже повторить? Спасибо, Наташа. Так что если у вас есть консультанты в Белогорском районе, пожалуйста, в Феодосии, приглашайте их на наши АП, и я всегда с удовольствием приглашаю людей, я всегда с удовольствием их обслуживаю, помогаю, даже если они не из моей структуры, я помогаю всем, кто приходит на наш офис, рассказываю, подсказываю, учу и так далее. Так что доброжелательно встретим, обслужим, поможем. Спасибо. Мне очень приятно, что вам понравился мой рассказ. Будет следующий вебинар, я тоже буду там вести, информировать вас о работе с новичками. Пожалуйста, Жанночка, приезжайте. Тем более, что в следующем году здесь, в Крыму, будет проходить школа развития человека. Мы с удовольствием вас здесь всех будем ждать. Покажем наш Крым вам. Очень гостеприимный, теплый. Приезжайте обязательно. Или даже просто отдыхать приезжайте. У нас очень много замечательных мест. Школа развития человека, ну, известно, что она будет уже в Крыму, но время еще пока не определено. Это будет известно чуть позже. Но я думаю, что это будет летом, потому что летом Крым– это райский уголок. Нет, приехать можно только с уровня 19%, так что у вас есть время, у кого и кто еще не на этом уровне, дорасти до этого уровня и приехать в Крым на школу развития человека. Отлично. Омск– это моя родина. Я сама родом из Кемерово. Вот уже с 76-го года живу в Крыму, но ностальгия по Сибири у меня еще осталась. Я в этом году планирую в ноябре поехать в Кемерово и в Алтай, там мои родственники остались, к ним в гости. Ну, я думаю, на этом мы закончим наш вебинар. Я благодарю вас за внимание. Всего доброго. Спасибо за внимание. До свидания.